Все, я снимаю. Ну, держись. Ну, давай. Прикол, да? Тихо, не иди. Да, мама, держи! Ой. Да, Лера, иди глянь, какой большой. Офигеть, он так руку щекочет. Стой, давай перевернем. Завал, да? Прикол. А у них одна клешня, ты заметила, а вторая маленькая, да? Ну, потому что это и большое, они передвигаются по песку, закапываются. Я ему эту большую отломала случайно. Ты шо? Бедненький. Ну, давай его отпустим, все. Да понятно, отпускай, что мы его есть не будем. Все.